Добрый вечер, дорогие мои. Вот в 4 часа, а сейчас где-то 7, наверное, ходил собаку кормить. Вообще все было чисто. Метель вообще. Метель. Ну, не знаю, как крещенские морозы, вот, а метель. Что самое интересное, вот здесь, видите, вот здесь чисто, ничего не чистил. Стою, думаю, стоит ли вообще чистить в такую метель. Сейчас почистишь через полчаса. Вот если за 3 часа здесь, я не знаю, сколько сантиметров, 30, наверное. А здесь 20, наверное. А вот. Всех с наступающим праздником, с сочельником. Как-то вот так. Как-то вот так замело нас. Не по-детски.